У тебя компьютер была на машинке? Нет, там ничего не отменяю. Я все Следующая станция — Невский проспект. Переход на станцию Гостиный двор, линия 3. Уважаемые пассажиры, уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам, лицам пожилого возраста и беременным женщинам. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция — Невский проспект. Следующая станция Горьковская. Уважаемые пассажиры, во избежание травм держитесь за поручни. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Горьковская.
Следующая станция Градская. Уважаемые пассажиры, уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам, лицам пожилого возраста и беременным женщинам. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Петроградская. Следующая станция Черная речка. Уважаемые пассажиры, купите взаимные вещи. В вагоне снимайте рюкзаки. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Черная речка. Дополнительно место никуда вообще никуда не поедем.
Станция Черная речка. Следующая станция Пионерская. Уважаемые пассажиры, во избежание травм, держитесь за поручни. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Пионерская. Станция Пионерская. Следующая станция Удельная. Выход к железнодорожной станции Удельная.